спасибо за то, что привезла его сюда и встретила лично сама его. Пацаны, салам алейкум. Вы оденьте штаны, Братишка, нормально понял? не носите трико, спортивку ступли. Не поймут в большом городе эти банды. Здесь нарядные все, и у всех на щене, все себе на уме. Базар нет, пацаны, тема ой. Пацаны, пацаны, тема жить в Алматы. Базар нет, В этом городе можно все, возможно, да. А подняться, пробиться сложно, так всегда. У кого-то есть все, а у нас ничего. Кто поможет, ну кто? Куча сапог, вы чё, офигели что ли? Кустарай, кустарай, Девчонки, пацандар не кидай. меня Ербол зовут, если честно. Вы красивые, модные, кустарай, но бывают без краски. Посмотришь, ой-ой, у вас есть в жизни все, красочки бабок полно, но одно не дано. Пацандар, пацандар, Базар нет, ау, тема. это старый хабар. Мы типа городские, есть же. В городах и аулах разные вкуса. По-любому отвечу я за базар. Для одних аул рай, других тянет в Дубай. Выбирай, пацандар. Пацаны, я же сказал, без криминала. Вы сам Нормально вроде, нормально, отвечай.